начали на мотоцикле гонять. Так, ладно. Едем. Надеюсь, что вместо телефона есть такое приложение, где можно запись экрана. Это разглашение. Опа. Замолчи. Вау. Попугай, что ли? Так ездит.
Ну, быстрее. Ну, пип, пип. Быстрее, ехай. Да, тебе надо. Что, поехали? Поехали совсем сильно. Да. Это я, пацаны, всем здорово. Короче, там кто меня смотрит? Саня Куртуков, Настя Черепанова. Всем привет. Передаю каждому привет.
Во. Ребята, сейчас еще раза 3-2 сыграю там и все. Насчет может быть побольше сыграю. Еще раза 2 осталось. Давай, огонь. Валит. Классно летающий. Последний раз сыграл. Ну вот и все. Всем пока. Увидимся еще чуть попозже.